теперь будем выделять каждую детальку отдельно ярким цветом, чтобы нам видеть конкретно, что у нас за деталь пойдет в пошив. Я для этого приготовила несколько фломастеров. То есть синеньким я отмечу все детали корсета. Ну и когда у вас ярко отмечены ваши детальки, вам будет проще их снять на кальку и переносить уже и делать лекало. Отмечу пунктиром сгиб, чтобы потом не перепутать и сделать эту деталь в сгиб. Пока что не буду отмечать контуры чашки, здесь ее отмечу другим цветом. Также проверяйте сопряжение и нижней части, чтобы абсолютно все у вас сходилось, и каждая часть, когда вы ее друг к другу пришиваете, было ровно и без углов и лишних впадин. Отметили синеньким наш корсетик. Красненьким я выделю саму чашку. Теперь можем выделить и лямочку другим цветом, например, оранжевым. Обязательно отметьте себе на лямочке, что здесь у вас спинка, и здесь будет надсечка для того, чтобы соединить ее с рельефом спинки. Здесь этого делать не нужно, мы понимаем, что это будет уходить у нас в чашечку. Мы можем отметить именно уже на самой чашке, чтобы не перепутать центр с боковой частью и сделать эту надсечку здесь. То есть, когда мы будем втачивать нашу лямочку, мы уже будем знать заведомо, где у нас будет она находиться. И также, если передавать это портной, она всегда поймет, где расположение. То же самое для помощи можно сделать и на центральной части, и на боковой части переда, для того, чтобы вам соединить уже рельефы. То есть, здесь будет у нас рассечечка, и здесь у нас будет также рассечечка. Все рассечки, они для того, чтобы было очень просто вам в дальнейшем потом эти все детали собирать между собой. Все, теперь нам остается все детали подписать, сделать обозначение, сколько деталей у нас будет в крое, и переводить уже на кальку и уже делать готовые лекала. Итак, мы с вами обвели все наши лекала и добавили припуск 1 сантиметр. Здесь я ничего не добавляю на примерку, потому что я буду шить сразу то, что у нас получилось. Проверяю везде, правильно ли я добавила сантиметр, потому что я делаю это на глаз. Вам советую делать по линеечке. Все проверю и буду уверена в том, что я смогу это уже дальше кроить. Предварительно, перед тем, как снять лекало, выкройку с чертежа, я добавила долевые нити. Долевые нити находятся строго параллельно нашим длинам тела, то есть ДТС, ДТП, перпендикулярно полу. Соответственно, перенесла их на все детали нашего топа. Здесь я сделала зеркально вот эту деталь центральную и сделала ее в разворот, чтобы нам было удобнее ее кроить. Вот. Но, допустим, если вы кроите один топик, вы можете спокойно сложить обратно, и это будет у вас сгиб.
Если вы несколько топиков кроите, вы можете разложить несколько слоев ткани и скроить сразу 3 топика, например. Очень удобно, когда это в разворот. Итак, будем подписывать теперь наши все детали. Центральная часть переда топа, так мы ее и назовем. Центральная часть переда, мы должны обозначить, сколько здесь у нас деталей. Соответственно, пишем название и сколько деталей мы выкраиваем. Так как это у нас деталь в сгиб, мы ее выкраиваем одну. Соответственно, у нас будет основная ткань одна деталь и одна деталь подкладочного материала. Так и запишем. Центральная часть топа, лифа, как хотите, одна деталь основа, плюс одна деталь клеевая, одна деталь подклад, одна деталь клеевая. То есть и верх, и подклад мы будем проклеивать абсолютно точно по контуру, дублировать эту деталь. Также отмечаем долевую, можете отмечать сколько припуски. Это для того, чтобы давать кому-то в пошив, например, другому человеку, чтобы здесь все на детали у вас было понятно. И откладываем в сторону. Также мы будем подписывать все остальные детали. Также у нас будет аналогично деталь основы и деталь подклада. Только те детали, которые у нас симметричны, их будет 2. То есть все остальное, кроме центральной части топа, у нас будет по 2 детали основы, 2 детали подклада и получается 4 детали клеевых. Так и записываем каждую деталь. Мы с вами обозначили все детальки. Сейчас прочту, как я все их назвала и сколько деталей в итоге у нас будет. Лямочки. 2 детали будет у нас основы, то есть они будут сверху. И 2 детали подклада, они будут снизу обтачиваться полностью. И 4 детали клеевой будет для обеих подклада и основы. Также каждую детальку я обозвала лиф чашки, чтобы если вдруг вы лекало потеряли, вы нашли и понимаете, откуда это лекало. Сразу понятно, что это лиф чашки. Здесь боковая часть спинки, так ее и называем. 2 детали основа, 2 детали подклад, 4 детали клеевой. Центральная часть спинки. Центральная часть спинки, так ее и назвали. 2 детали основы, 2 детали подклада, 4 детали клеевой. То есть у нас будет основа полностью проклеена и подкладка также полностью проклеена. Вернем назад. Боковая часть спереда, также 2 детали основы, 2 детали подклада клеевой, 4 штучки. Здесь у нас получается центральная часть топа, одна деталь клеевой основы и 1 деталь подклада. И 1 деталь клеевой также для подклада. Здесь абсолютно с этими детальками чашки то же самое. У нас получается центральная часть нашей чашки, боковая часть нашей чашки и верхняя часть нашей чашки. Долевая отмечена, сколько деталей кроя тоже также отмечено. Единственная ремарочка: иногда для подкладочных деталей чашки я их уменьшаю заведомо специально, немножко срезаю вот эти вот наши выемки, потому что когда детали внешней части чашки обшиваются снаружи, они полностью ее облегают снаружи. А когда мы делаем подкладочную деталь, она у нас автоматически становится меньше, потому что окружность, соответственно, становится внутри меньше из-за пушапа, из-за толщины чашки. И, соответственно, когда вы будете сшивать подклад, имейте в виду, что он может быть у вас меньше, чем основа вверху. Вот. Чтобы сейчас не забивать голову и не высчитывать, сколько нам же срезать с подклада, мы можем это делать именно уже непосредственно, когда будем шить. И тогда будем знать, насколько мы будем уменьшать как раз нашу подкладку. Теперь мы можем приступить с вами уже к раскрою ткани, когда у нас все детали лекал готовы.